символ жизни. Как по-вашему, на ваших глазах было большое трение? Горячее или холодное? Кто? Мужчина, горячее холодное? Холодное. Давайте дотронемся на каждом группе. Какое? Холодное. холодное. У них как горячее, холодную температуру. Обратите внимание, что было и что получится. Последний процесс, самый главный, полировка. Задний ряд, пожалуйста, в зеркало, чтобы это все видно было. Три вида наждачной бумаги, специальный белый порошок для блеска орнамента наших изделий. Две минуты еще и пройдем дальше. задерживают процессы самое главное природа никакой краски руки нашего мастера и какой минерал обратите внимание минерал больше всего конечно железо с кальцием но это не самое главное главное то что вода холодная но ваше на ваших глазах было большое трение как по вашему горячее или холодно мужчина с вас ночью опять Сейчас, теплый ваш давайте до закажем выпить да. горячий них сведешь как горячие холодной температуры то что процесса доказать отличие от других хониксов благодаря термальному источнику. Еще раз просто напомню, кружки под горячие, под холодные напитки. Возникает вопрос, почему? Потому что глубина добывания больше, там горячий источник. Бокалы желательно под прохладные напитки, чтобы знали и имели в виду. Сертификат качества у нас имеется, при покупке выдаем, указываем число, размер покупки, понятно было, где что покупали. Билеты, которые у вас в руках. Билеты, которые ну, у вас в руках, иди, когда да, все да. посмотрите в зале, одну часть оторвите, оставьте у кассы, другая часть остается у вас по этим билетам, ваш гид разыграет в автобусе произведет. Ну, цены, как везде, в других магазинах тоже были, долларах, евро, 20% у нас скидки от стоимости товара. Также, если что-то понравится, поговорим с гидом, можно забрать товар в отеле, оплатить уже в отеле долларах или из своей страны. Спасибо за внимание, прошу зал. А там в зале посмотрите большой выбор. А сколько такой стоит? От 10 до 35 долларов в бокалы. А чашки? Чашки 50 выше. Mm -hmm. Они дорогие, потому что они под горячее и холодное